Добрый вечер, дорогие друзья. Нажмите, пожалуйста, если вы меня слышите, хоть кто-нибудь. Есть звук или нет? Ну, вроде есть. Есть, да. Окей. Спасибо большое. Сегодня мы с вами говорим о... Вижу, спасибо большое. Сегодня мы с вами говорим об ожирении, о наших биофлоревитов, которые помогут нам с этой проблемой разобраться. А после презентации вы мне можете задать вопросы на любые темы, которые вас интересуют, значит, и по другим проблемам. Итак, на сегодняшний день ожирение – это очень распространенная патология. Очень распространенная патология. И ожирение приводит к развитию целого ряда заболеваний, таких как гипертоническая болезнь, ишемическая болезнь, сахарный диабет второго типа. Поэтому профилактикой ожирения, его лечением нужно заниматься, желательно всю жизнь. Вот. И самое главное, от типа ожирения зависит, скажем так, мягко, урон здоровью, который оно нанесет. Итак, на сегодняшний день ожирение относится... Извините, первый слайд. Вы должны знать, что триглицериды – это такие жировые клетки, которые синтезирует наша печень. Вот они находятся в печени, триглицериды, и они запасают 140 миллионов килокалорий. А гликогена в печени в 100 раз меньше, то есть это наших углеводов. Поэтому на самом деле жир относится к очень полезным. Итак, мы остановились на том, что холестерин – это то вещество, которое очень нужно нашему организму, так как из него синтезируются гормоны, он нужен для каждой клетки нашего организма, для мембраны клетки. И вообще это наша тоже иммунная система и защита. Но когда у человека нарушается обмен веществ, и триглицериды становятся все больше, больше и больше, то это уже проявляется как ожирение. И на сегодняшний день, что же такое ожирение? Это не только, раньше считали, что ожирение – это патологическая гипертриглицеридемия, то есть когда много холестерина в крови, триглицеридов, липопротеидов высокой и низкой плотности. На сегодняшний день считается, что ожирение не является конституционной особенностью организма. Если мы раньше считали, что ожирение бывает конституциональное, то есть мама, папа большие, там бабушка, дедушка большие, дети большие, это чаще всего относится к типу питания семьи. Вот, на сегодняшний день любое ожирение с превышением массы тела более чем на 35%, то есть более чем на 35% уже является ожирением. И в конце 20 века было доказано, что это нейроэндокринная патология. То есть это нарушение гормональной связи между жировой тканью и гипоталамусом. В 1994 году также открыли гормон лептин жировой ткани, который формирует наше жировое поведение и играет огромную роль в развитии ожирения. Чем больше жировой ткани, тем качество лептина ухудшается, и человек, когда начинает кушать, он не может насытиться. Вот это происходит, гипофиз это все не слушает, не чувствует, гипоталамус, извините. Гипоталамус это не... А так лучше, шум стоит, так лучше. Вот, значит, гипоталамус это плохо чувствует, и, соответственно, человек не может наесться. Да что ж такое сегодня? Может, здесь?
А так не лучше? Спасибо. Вот. И таким образом, значит, лептин это тоже вообще жировая ткань, это гормональный, очень активный гормональный орган. Дальше нашли, в 1992 году нашли грелин белок, который у нас отвечает за чувство голода. Он обнаружен во многих внутренних органах. Что делает грелин? Он как раз отвечает, этот белок отвечает за расход энергии, поглощение пищи, сокращение желудка, выработку соляной кислоты, глюкозы, сон и поведение. То есть раньше о нем вообще ничего не знали, и это еще раз доказывает, что это ожирение – это нейроэндокринная патология. Что происходит еще при ожирении? При ожирении, конечно, изменяется пищевое поведение. То есть человек понимает, что у него нарастает масса тела, и с этим надо что-то делать. Но поскольку пищевое поведение закладывается с детства родителями, то сладкая, соленая, жирная пища, пищу вообще, мозг жирную пищу вообще практически как бы не воспринимает, и он ей не насыщается. Поэтому человек, когда ест жир, это как сладкое, мозг как бы ловит кайф. Поэтому, когда человека пытаются перестроить его от сладкой пищи, а сладкая пища сейчас приравнивается как к наркотику, к наркотической зависимости. Вот. И вот эти все фастфуды, которые очень используют сейчас, люди ходят в Макдональдс и так далее, и так далее, и так далее, она вся содержит большое количество консервантов, особенно там добавляют глутамат натрия, и при всасывании в кровь мозг вырабатывает в ответ на это эндорфины, гормоны удовольствия. И еще вот эта пищевая привычка закрепляется уже на уровне подсознания. И поэтому, когда человеку говорят, что это не нужно есть, ты будешь от этого поправляться, человек это понимает прекрасно, но он уже, понимаете, как на игле сидит вот на этой жирной пище, сладкой пище. А кока-кола, почему она вредна? Вот эти все напитки кока-колы, пепси-колы, там сахара нет. Там находится подсластитель, аспартам, и поджелудочная начинает выбрасывать инсулин, а инсулин не может это разрушить, понимаете, там еще добавляются определенные вещества сладкие, но это не глюкоза. И происходит гиперинсулинемия, то есть очень много выбрасывается инсулина, но инсулин не может разрушить эту глюкозу, не может нормализовать сахар в крови, и поэтому у человека, который поел в Макдональдсе и попил после этого кока-колу, через 20-30 минут он опять хочет есть. Вот, поэтому человек на это все подсаживается, и снять его с этого очень сложно, потому что вот эти токсины, они начинают управлять человеком, они просто организм требует. Поэтому в норме у человека, как я вам уже говорила, у женщин должно быть до 25% от массы тела жира, а у мужчин 20%. В жировой ткани постоянно жир разрушается, жир образуется. Дальше. Ну вот мы видим молодого человека, который живет в Макдональдсе, ест этот фастфуд. Вот, и мы видим, что перед нами практически полуженщина, у него выросла грудь, у него огромный живот. Это все жировая ткань, которая вот и за счет лептина нарушено взаимодействие с головой, и он бы рад отказаться, но уже не может. И здесь, конечно, ну это уже патологическое ожирение. Я думаю, что у нас таких пациентов не будет, потому что это все уже клинический случай, это все надо уже лечить в клинике. Вот. Но все равно мужчин, чем опасно ожирение, прежде всего мужской половой гормоны, идет подавление синтеза мужских половых гормонов. Вот. И все мужчины, у которых объем живота больше талии, они опасность по развитию преждевременного мужского климакса. Вот. А у женщин тоже вот это приводит к нарушениям гинекологическим. Так,
Ну и вот эта пища, которая вызывает, она, конечно, очень аппетитно выглядит, но если съесть такой гамбургер, причем в Америке сейчас открылись новые рестораны, где продаются эти гигантские гамбургеры, там чем толще человек, представляете, продают практически бесплатно им такие гамбургеры. Ой, вот, и, конечно, с этим съешь этот гамбургер, и можно неделю не кушать. Дальше. Ну вот здесь как раз как наша печень производит запас жиров. Когда вы кушаете жирную пищу, в основном это вареные колбасы, копчености, солености, консервы, большое количество сливочного масла и так далее. Вот. Но в основном, конечно, это вареная колбаса, сосиски, сардельки, вот это вот весь ужас, где нету мяса. Вот. То этот жир сразу печень даже не сопротивляется, она просто в виде жирных кислот все это загоняет сразу в жировое депо. А вот чтобы из углеводов сделать жир, это надо съесть за один раз не менее полкило, и печень еще подумает, нужно ли ей работать или не нужно. Поэтому самое главное, когда хочешь убрать массу тела, это нужно резкое ограничение жиров. То есть вы должны оставить всего столовую ложку в день масла. Но в те дни, когда вы себе позволяете есть орешки, там еще что-то, то вы вообще маслом не должны пользоваться. Дальше. Пища должна распределяться четко. То есть нельзя есть жирную пищу, сладкую пищу, соленую пищу после 3 часов дня. Нельзя питаться 1-2 раза в день, потому что когда вы питаетесь 1-2 раза в день, вы не можете себя контролировать, и вы съедаете больше, чем надо, то есть переедаете. И самое главное, жирное и сладкое. Все вместе, там все вместе просто забрасывается, как в топку. И после этого вы ложитесь спать, естественно, у вас утром изжога, отрыжка и очень плохое состояние, вы не выспались, у вас слабость. Вот это все говорит о том, что ночью ваш организм не отдыхал, а каким-то образом пытался разобраться с той пищей, которую вы забросили на ночь. Вот. И самое главное, после 30 лет у всех уменьшается энергетический процесс сжигания жиров на 10 грамм каждый день. Каждые сутки, и каждый год, вернее, неправильно написано сутки, каждый год. И к 40-60 годам энергетический наш баланс очень сильно наполовину снижается. Поэтому с возрастом пища должна все легче быть. То есть сейчас уже доказано геронтологами, диетологами, что если человек питается 1500 килокалорий, он живет более 100 лет. Если он съедает каждый день по 3500, он живет не более 60 лет. Поэтому, как говорится, чем меньше жуешь, тем дольше живешь. Это точно. И как раз следующий слайд показывает самое опасное ожирение. Вот это яблоко, то, что я вам говорила, ожирение, при котором жир накапливается в области живота, и объем талии становится больше объема бедер, вот это называется яблочное абдоминальное ожирение, при котором страдают все внутренние органы. Мы видели компьютерную томографию, когда у человека такое ожирение, то у него печень вся сдавленная жиром, почки сдавлены, диафрагма поднята, весь кишечник в этом жиру, поджелудочная железа, и появляется храп, появляется отдышка. То есть ничего хорошего это ожирение не несет. Это ожирение чаще всего развивается затем гипертоническая болезнь и развивается сахарный диабет. Рядом грушеподобное ожирение, это ожирение, при котором определенная фигура, это, как правило, узкие плечи, узкая талия, и объем бедер всегда в 2 раза больше, чем объем талии. Вот. Ну, здесь, конечно, проблема с отеком нижних конечностей. Вот. Ну, хочу сказать, что абдоминальное ожирение вообще очень сложно убирать. Почему? Потому что вот этот жир на животе, там огромное количество инсулина, это инсулинорезистентность, и он с трудом, со скрипом просто уходит из нашего организма. Очень сложно
худеть, поэтому надо не худеть, а нормализовывать вес очень медленно таким пациентам. Ни в коем случае за месяц никакие процессы не решать. Ну вот последствия ожирения, к чему оно приводит? Это развитие метаболического синдрома. Метаболический синдром сейчас уже развивается с 7 лет. Дети переедают, дети сидят у компьютера, дети не бегают, они занимаются спортом. Родители, конечно, потом будут сильно сожалеть об этом, что они ребенка не отдали в какую-нибудь там секцию спортивную. Потому что, как нас учили в институте еще, ребенок, который сидит более 5 минут, ну там особенно маленькие дети, он болен. Понимаете, поэтому дети должны двигаться, тренировать свои сосуды, сердце и так далее. Ну вообще все должны двигаться. Вот, поэтому метаболический синдром, он развивается и с 7 лет. Вот, происходит изменение постепенно, на фоне метаболического синдрома происходит изменение свертывающей системы крови, постепенно начинает потихонечку повышаться холестерин, потихонечку сахар, потом к 30-35 годам начинает повышаться артериальное давление, а потом после 40 лет развивается сахарный диабет 2 типа, затем все это может закончиться после 50-60 лет инсультом или инфарктом. То есть метаболический синдром это не вот в один день он возник. И поэтому, когда вы видите, что у вашего родственника, там, сына или дочки развилось именно вот это ожирение абдоминальное, то есть животик вперед, то это самое опасное ожирение. К чему приводит накопление еще жира в брюшной полости, не только повышению давления и храпа. Это идет венозный застой, даже может быть тромбоз венозный. Дальше хронический панкреатит, холецистит, жировая дистрофия печени, которая сейчас приравнивается к предциррозу, особенно если очень выраженная жировая дистрофия, опущение желудка, запоры, задержка воды в организме, отеки. Ну, головные боли, там бессонница, это уже поражение мозга идет на фоне гипоксии, когда человек не дышит во сне. У женщин часто развивается нарушение менструального цикла, у мужчин импотенция развивается на фоне резкого снижения тестостерона в крови и ухудшения работы сердца. Почему? Потому что на 5 килограмм жира нужно 3 килограмма новых сосудов. И попробует сердце, а если у человека не 3 килограмма, а 30 килограмм, значит умножайте на 10, это уже 30 метров сосудов, понимаете, лишних. И, как правило, все пациенты погибают от острой сердечной недостаточности, страдающие ожирением, ну, уже в такое выраженное, когда такое выраженное ожирение, конечно, там не 30 килограмм, а там когда 250 килограмм и так далее. Вот, поэтому, но при ожирении развивается у всех поражение миокарда, то есть кардиопатия развивается у всех. И у женщин, и у мужчин развивается кардиопатия, то есть частичное поражение миокарда жиром. Вот, и кардиоциты начинают страдать. На сегодняшний день проблема ожирения рассматривается как психосоматическое заболевание еще. На сегодняшний день очень много социальных аспектов. Люди все сидят за компьютерами, люди молодые, среднего возраста, в общем-то, много одиноких молодых людей и так далее, так далее, так далее. И поэтому как залечить душевную рану после работы? Прийти, съесть что-нибудь сладенького, вкусненького и так далее. Немцы даже говорят, сожрать сало печали. То есть, когда мы начинаем человеку с лишним весом говорить о том, что ему нужно нормализовать свой вес, для него это просто как потерять последнего друга. Вот, поэтому с этими людьми нужно разговаривать очень аккуратно, не давить никогда. Вот, и они сами должны захотеть это сделать. Вот это самое главное, потому что ожирение сейчас приравнивается к наркотической зависимости, алкогольной зависимости. И просто так человек не может отказаться от последнего кусочка счастья.
Вот, и поэтому надо работать с такими людьми очень корректно, очень дипломатично. То есть пока они сами не подойдут к этой мысли, навязывать ничего нельзя. Вот, и тогда они постепенно скажут, когда они уже скажут, да, мы это будем делать, ну вот тогда переступать к активным действиям. А до этих пор не давить на этих людей, потому что действительно очень сложно им отказаться от последнего кусочка сала. Ну вот мы видим, перекатив кухню, во что превращаются наши любимые животные, даже не то что люди. Вот здесь как раз знаменитая актриса, здесь ее фото-коллаж, если бы она поправилась. И вот как раз мужчину показывают с животиком. Вот это и есть абдоминальное ожирение. То есть сформировалась женская фигура. Это говорит о том, что у этого мужчины большие проблемы с потенцией, с семенниками, с тестостероном и со всем. Вот, так что ожирение, еще раз подчеркиваю, это нейроэндокринная патология. Значит, мы с вами не худеем, мы с вами стройнеем. Наша программа называется «Стройняшка». Поэтому, когда вы начинаете говорить с человеком, вы должны сказать, что стройность, очарование, счастье, хорошее настроение, комфорт, удача, любовь. Вот как надо воспринимать эту программу. Человек должен захотеть, поэтому вы его мотивируете, чтобы он там достал свою фотографию, смотрел на нее каждый раз и говорил, какой я молодой, красивый, здоровый. Вот. Это очень важно для подсознания. Почему? Потому что любое сказанное слово, оно вот хорошо сказанное, и когда человек в это верит, у него само все постепенно начинает восстанавливаться. Это называется нейролингвистическое программирование. Каждый человек может себя перепрограммировать. Вот, но для этого он сам должен захотеть это сделать. Если этого не сделать и не просто там нормализовывать свой вес, убирать лишние килограммы, а все равно психологически он будет относиться к своему телу, то есть он не будет себя любить, человек, понимаете, и он будет оставаться толстым внутри. Поэтому пока вот все человек это не осознает, они будут опять срываться, переедать и так далее. Но вы их всегда поддерживаете и говорите, ну ничего, вы сорвались, ничего страшного, давайте опять начинать все сначала. И вот постепенно человек будет адаптироваться к этому, и постепенно ему голова тоже поможет, и он войдет в эту программу, и за полгода, за год, даже если он будет срываться, ничего страшного. Знаете, самое главное переменить пищевой рефлекс. Я здесь говорила, что немцы посчитали, для того, чтобы изменить пищевые привычки, немцу нужно 40 лет. Сколько ж нам-то? У нас это вообще очень сложно все в стране. Вот. И самое главное, человек должен поверить в себя сам. Вот. И тогда только произойдет вот этот вот замечательный эффект, когда человек сам себя вылечит от ожирения. Ну вот, оберег на холодильник от мышей, тараканов и голодных мужей. Значит, что самое главное? Сегодня доказано, что с голоданием ничего не сделаешь. Питание должно быть сбалансировано. Почему? Не должна у вас уходить мышечная масса. Когда человек садится на голодание, когда человек убирает белки из питания, жиры, углеводы, ничего хорошего не произойдет. Колораж должен быть у женщин 1200-1500, у мужчин до 2000. Ну, если мужчина хочет нормализовать вес, то не более 1800. Поэтому первое, что ограничивает, это жиры. Я уже говорила, что современный человек в день съедает 150 грамм жира чистого, а должен 30, в 5 раз больше. Дальше, никогда не есть на ночь, особенно жирную сладкую пищу. Почему нужно ложиться на пустой желудок и на полный кишечник? Потому что ночью
у нас включается другой обмен веществ. Днем мы живем с вами на углеводах, а ночью мы живем на жирах. И ночью, если вы поели на ужин, как я вам говорила, там 9 раз в день, то есть завтрак на 3 части, обед на 3 части, ужин на 3 части, вы пришли, съели салатика с рыбкой, потом вы съели какие-то фрукты, кроме бананов и винограда, и перед сном вы, предположим, хотите съешьте, кефирчик не ешьте, вы съели, предположим, там за час, за полтора до сна, вы съели там, фрукты или овощи, съели просто салатик, там что-то пожевали с кусочком мяса, ничего страшного не будет. Курочки имеется в виду, там, или рыбки. Вот, тогда у вас ночью сгорит у мужчин более 120 грамм жира, у женщин 100. Вот, и поэтому, когда за месяц вы можете легко потерять от 7 до 5 килограмм жира, никогда не взвешиваться. Никогда. Потому что как только человек встает на весы, он может сорваться. Почему? Потому что когда вы начинаете работать в этой программе, нам самое главное, чтобы уходил объем талии и объем бедер. Вот это надо измерить перед тем, когда же можно сфотографироваться. Сфотографироваться в какой-нибудь одежде в обтяжку и посмотреть все дефекты фигуры. Потом измерить объем талии, объем бедер и смотреть только за объемами. Почему? Жир легче мышечной массы. Нам нужно, чтобы уходил только жир, ни в коем случае мышечная масса. И поэтому человек чем медленнее худеет, тем он медленнее набирает. И за эти 1,5-2 года то, что он будет нормализовывать вес, он, во-первых, не потеряет мышечную массу, а во-вторых, он уже привыкнет к этому питанию, и потом срывы будут очень редкие. Если это все продлевается в течение недели, то после того, как он говорит, я закончил диету, все, он в течение месяца набирает еще в 3 раза больше, чем было до этого. Вот это называется эффект бумеранга в диетологии, когда человек бросает диету и сразу поправляется в 3 раза. Вот. И когда вы кушаете часто и понемножку, вы лишаете свои... это подальше, на следующем слайде будет. Вот. В общем, когда мы часто питаемся, мы не даем наедаться нашим жировым клеткам. Вот то, что мы должны есть. Овощи надо есть, предположим, с гречкой, с черным рисом или с красным рисом. Ни в коем случае белый хлеб, вообще хлеб старайтесь не есть, никакой. Никакого белого риса, никаких макарон, никаких, кроме гречки, чечевицы, фасоли, но все это вы едите с овощами, без всякого мяса, без всякой рыбы. Если вы хотите поесть рыбу, 2 раза в день вам можно поесть, хотите с утра яйцо, хотите с утра котлету съешьте, то есть начинайте день с белка, потому что белок активирует обмен веществ на 40%. Вот, и тоже съешьте рыбку, кусочек рыбки, котлетки с кусочком рыбки, с овощами, и вы никогда не будете набирать свой вес. Вот как раз здесь написано, что белков должно быть 50%, то есть смотрите на свою ладонь, вот такой кусок мяса, курицы, рыбы вы можете съесть в сутки. Жиров у вас должна быть чайная ложка не больше. Еще раз повторю, в тот день, когда вы хотите поесть 50 грамм орешков, в основном это, сейчас я вам скажу, какое это... Господи, кешью и грецкие орехи. Грецкие орехи содержат омега-3, очень полезный жир, который как раз будет заводить жировой обмен. Вот. Углеводов 30%, но это за счет овощей, капусты, ешьте сколько хотите, хоть ведро, не имеет значения, ничем ее не заправляем, можно немножко сверху только соевым соусом и лимончиком. Вот. И хоть съешьте таз этой капусты, ничего с вами не будет. Вот. Немножко свеколки, потому что она все-таки сладенькая. Вот. Никакой кукурузы нельзя, зеленый горошек можно, фасоль, то есть овощи все практически можно, вот, без ограничений практически. А вот жиры всего чайная столовая ложка, и то в тот день, когда вы не едите
когда вы не едите орехи. Очень хорошо есть печень, куриную, индюшатины, там все, что хотите. Тоже с овощами, с большим количеством салатов. А печень очень полезна, она тоже помогает завести обмен веществ. Самое главное – это исключить маргарины, майонезы, колбасные изделия, где находятся трансгенные жиры, которые в нашей печени могут привести к образованию онкологии. Вот. И вот здесь у меня еще написано: молочные продукты не советую есть. Пока вы хотите худеть максимально, не ешьте ничего, потерпите месяц. Ну, сколько вы терпите? Если там Новый год наступит, то обезжиренный йогурт, только заправляйте салаты с лимоном. Молоко, чай, кофе не пейте. Вот, попейте просто обычной кипяченой воды или просто сырой, ну, профильтрованной воды. Попробуйте ничего не пить. Очень хорошо активируется обмен веществ без чая, без кофе, без всего. Вот. И, ну и, конечно, картофельное пюре, сахар – это легкие углеводы, их есть нельзя, потому что от них сразу будешь, во-первых, сахар будет повышаться, во-вторых, будешь поправляться. Сложные углеводы – это как раз зеленый горошек, фасоль, все овощи, и они не усваиваются в нашем организме. Клетчатка не в нашем организме, а в тонком кишечнике, а доходит до толстого кишечника и еще дочищают нам еще и кишечник, вводя из него токсины. Фрукты, ну, яблоко, предположим, одно-два мандаринчика, один апельсинчик, вот так вот. Ну, хлеб вообще не есть, не советую. Вот, а теперь запишите эту программу с виаргонами. Значит, основная программа при нормализации веса – это программа дезинтоксикации, потому что жир – это еще более 1,5. Сейчас делают анализы, определяют количество токсинов в жировой ткани. Так вот, по некоторым данным, там находится до 300-400 видов различных токсинов. Поэтому, если вы не подстрахуете свою печень, почки, поджелудочную железу, кишечник, желудочно-кишечный тракт, то вы можете сорвать просто это все себе на фоне нормализации веса. Поэтому я всех прошу, виаргон номер 1. 15-20 капель на пол-литра воды. Пить в течение дня по глоточку до 7 часов. Что это вам дает? Это вам дает, что у вас будет очищаться вся соединительная ткань. Затем обязательно добавляем виаргон номер 5. Это печень для выведения токсинов, жиров из организма. Дальше у нас идет 6-я. Это почки, обязательно почки. Опять же, почки выводят все белковые вещи из нашего организма. Вот. Если у вас есть подагра на фоне ожирения, то вы добавляете 20-очку. По 5 капель на полстакана воды один раз утром. Не торопитесь с 20-кой. У кого есть мочекаменная болезнь, вот именно оксалаты, то 20-ка будет еще хорошо выводить их из организма. Не увеличивайте дозировку, потому что происходит серьезное обострение. Я сейчас сама пью 20-й номер, но у меня обострения не было. Я просто пила морозник, и вот на фоне него морозник мне, конечно, достал все соли тоже из организма в коленке. И вы знаете, спаслась просто 20-м, пью сейчас его, и у меня вот этот весь дискомфорт ушел. Дальше. Значит, печень, почки, поджелудочные, 15-й желудочно-кишечный тракт. Весь слизистые должны быть чистые, никакие токсины через них не должны всасываться в кровь. Вот. И 27-й это новый препарат, который мы только недавно получили. Он состоит более чем из 12 трав, которые замедляют аппетит, которые улучшают отток жидкости из организма, улучшают метаболические процессы в нашем организме в целом. Поэтому чем жира больше, я вам советую перед каждым приемом пищи по 5 капель под язык. Вот. И тогда, во-первых, вам будет легче контролировать свой аппетит, вы сократите порции,
Вот, и чистка будет проходить мягче, чем, предположим, 15 капель 3 раза в день. Вот, лучше по 5 капель, вот сколько раз кушаете, столько раз и капаете. Дальше, значит, это вот, скажем так, людям молодого возраста, там, неважно с какого возраста, кто хочет нормализовать вес, и плюс то питание, которое я говорила. Вот. А вот людям более старшего возраста, женщинам, мужчинам, у которых уже присоединилась эндокринная патология, значит, женщинам очень тяжело потерять вес, если есть проблемы с щитовидной железой. Извиняюсь, и в эту же схему, вот в первую схему, нужно обязательно включить Виаргон номер 10, это сердце, потому что вы видели сердце по 5 капель хотя бы 2-3 раза в день под язык, особенно мужчинам, потому что у них ожирение приводит к ранним инфарктам. Вот. И обязательно 17 это сосуды. Обязательно женщинам, мужчинам, у кого ожирение больше, чем на 30-40 килограмм, обязательно подстрахуйте свое сердце. Вот. И детям это не помешает, потому что у ребятишек, у этих часто бывают какие-то проблемы еще сердечные у полных. Вот, поэтому ничего страшного, пускай попьют, лучше заниматься профилактикой. Не заставляйте полных детей никогда бегать, никогда и сами не бегайте, иначе с суставами со своими расстанетесь и с сердцем. Можно только ходить и плавать. Вот. Только когда вы сбросите не менее 30 килограмм веса, только после этого, все равно бегать нельзя. Это сейчас считается не физиологично. Просто ходить, увеличивайте постепенно просто ходьбу. В хорошей обуви вы никогда себе не ухудшите свои суставы и никогда не будет проблем с сердцем. Вот. Значит, после 35-40 лет, когда начинаются самые большие проблемы с обменом веществ, женщины должны все принимать Виаргон, извиняюсь, Виаргон номер 16, закапывать себе на ночь. Ну, мужчина тоже, это гипофиз, это все наши гормоны роста, это все наши центральные гормоны, без них ничего не происходит. Значит, закапывайте 16 на ночь, там хотите под язык, хотите в нос, по 5-6 капель. Дальше обязательно закапывайте щитовидную железу 12-ю, один раз утром 5-6 капель. При этом, что у вас там в ней, не имеет значения. Есть проблема, у всех есть сейчас, должна огорчить. После 50 лет у всех снижается качество наших гормонов. Значит, закапывайте 12 номер, таким образом вы восстанавливаете функцию щитовидной железы. Дальше, женщинам обязательно 11 номер это грудь. И самый главный препарат это 13, который это наши яичники. Значит, если это молодые женщины, у них есть менструальный цикл, они капают себе по 5 капель один раз утром с первого дня менструального цикла. Еще раз, Виаргон номер 13, менструирующим женщинам они капают себе с первого дня менструального цикла 5 капель под язык до 14-15 дня, в зависимости от того, какой у вас цикл. Женщин, у которых климакс более 2 лет, капают себе, начинают по 3 капли, потом постепенно до 5 доводят капель, один раз в день постоянно. Это дает, у кого нет менструации, то, что ваш мозг получает информацию, что есть эстрогены, и у нас проблема какая, когда уходит цикл, уходит нормальный синтез эстрогенов, у нас стареет мозг, у нас стареют сосуды, сердце, у нас снижается синтез коллагена, падают все энергетические процессы в организме. Поэтому, когда вы капаете эти 5 капель, то таким образом вы восстанавливаете себе и энергетику, и самое главное, организм знает, что он еще менструирует Но это не опасно абсолютно, это просто информационная такая составляющая для вашего организма, чтобы он просто не старел. Вот, и таким образом, после 30 лет я советую обязательно подсоединять эти препараты, потому что сейчас огромная проблема с яичниками, щитовидной железой. Не старейте, милые дамы, раньше времени. Вот.
А мужчинам, вот к той же схеме, которую я говорила, очищающей там, значит, виаргон-1, печень, почки, поджелудочная, сердце, сосуды. Мужчинам обязательно, если есть какая-то проблема с щитовидкой, тоже добавить щитовидку, 16 номер добавить. И, конечно, 14 предстательную железу и 18 семенники. Потому что все мужчины с ожирением, сахарным диабетом 2 типа, можете сходить все сдать анализы, и вы посмотрите, что у вас тестостерон ниже 8. Когда тестостерон у мужчин ниже 8, ни о каких обменных процессах не может идти речи. Поэтому, как вы только нормально будете питаться, уберете все жиры лишние, уберете углеводы легкие, пиво, алкоголь, сигареты и так далее, и начнете просто правильно питаться, у мужчин обмен веществ 1,5 раза активнее, чем у женщины. Вы просто потеряете этот жир, восстановите печень, восстановите функцию предстательной железы из семенников, у вас нормализуется уровень тестостерона, вы сбросите этот вес, как нечего делать. Но потом надо все это поддерживать, потому что это болезнь. Вот, и сначала вы все это делаете интенсивно, а потом хотя бы 1-2 раза в день. Таким образом вы сохраните свое здоровье, не заболеете сахарным диабетом, у вас не будет гипертонической болезни, у вас не будет ишемической болезни и далее. А все это одна болезнь, болезнь старения. Поэтому на сегодняшний день ожирение относится к тому заболеванию, которое является провокационным моментом в развитии всей известной сердечно-сосудистой патологии, не только. Патология суставов, патология всего, короче, потихоньку, печени, почек и так далее. Так что берегите свое здоровье. Если у человека все равно идет отрицание этой программы, или он хочет, но очень сложно ему, помогите, назначьте виаргон 2 и 22. 2 это у нас нервная ткань, которая нужна, а 22 это любимой страной, вот из головы он у меня выпал, мухомор, который великолепно уберет все непонятные ситуации, даже те, которые человек сам не может понять, почему он так все говорит, нет, не хочу. Вот, поэтому, пожалуйста, 2 и 22 применяйте все, когда вот эта психосоматика будет уходить постепенно. Сама пью сейчас мухомор, ну, очень хорошее ощущение от него. Поэтому задавайте вопросы, и я на них начну отвечать. Давайте вопросы по ожирению и почему вы считаете нужным задать. Ребенок 7 месяцев, повышенная нервная, можно ли использовать? Да, конечно. Как раз ребенку нужно, во-первых, не делать прививок больше и закапывать виаргон номер 1 в водичку, вот, и виаргон номер 2 и номер 22 под язычок, по 1-2 капельки, сколько раз получится. Если не получается под язычок закапывать, значит капаете в водичку, тоже в небольшое количество только, и даете ему просто выпить. Можно капать в соки, можно куда вы что ребенку даете попить, везде капайте по 1-2 капельки, двоечки 22. Очень хороший эффект, Вот. У него все пройдет. Это может быть внутри гипоксия внутриутробная у него была во время родов, что-то, может быть, от прививки. Ну вот как раз здесь женщине удалена часть яичника вместе с кистой. Значит, вот как раз то, что я говорила. Гипофиз 16, щитовидная железа, яичники 13 с первого дня менструального цикла, 27 лет. Грудь обязательно. Вот попить, и если есть дефицит веса, то вес восстановить, а если есть избыток веса, вес убрать. Значит, и проверить мужа, вот, потому что сейчас у нас, к сожалению,
Ну и вообще, конечно, здесь надо поподробнее, что киста была яичника, что там было, и посмотреть ЛГ, ФСГ на третий день менструального цикла, лютеинизирующие, фолликулостимулирующие гормоны, нет ли там каких-то проблем. Ну, попейте и щитовидку, все, что я сказала, посмотрим. Ну, во-первых, не написали, сколько лет мужчина худой был, операция язвы желудка. Они все ваты, они все худые. Значит, ему все надо есть в протертом виде, все супы в протертом виде, котлеты, все в виде котлет, целым куском ничего не есть. Кашки ему как раз вот все тоже слизистые такие делать. И кушать часто и понемножку. Все пить наш препарат Виаргон номер 1 с 21-м. И на всякий случай 19-й, это противоопухолевый препарат. Дальше обязательно печень поджелудочную, обязательно, потому что желудок лежит на поджелудочной, там часто страдает поджелудочная железа. Вот. И добавлять в еду ферменты, ой, боже мой, крион 10 тысяч. С каждым приемом пищи он должен пить крион, тогда он быстрее начнет поправляться. Из наших препаратов ему еще 15-й, обязательно 15-й для восстановления слизистой. То есть после операции он должен есть часто и понемножку, и все в каждый прием пищи съедать одну капсулу криона. Это современный препарат, который помогает переваривать пищу и усваивать ее. У него после операции никак усваивание не наладится пищи. Спинномозговую грыжу под копчиком. Но вы знаете, маленький ребенок очень, конечно, надо делать КТ и смотреть, не совмещается она с чем-то. Нет ли там сдавления, чтобы там ноги не повредить. Это, пожалуйста, отдельно как-то позвоните в офис или мне мой телефон возьмите и поподробнее, а то так не могу. 10 месяцев. Ну, вы знаете, у нас есть прекрасный препарат, значит, Виаргон номер 1, вы закапываете ему в воду по 15 капель, как взрослому человеку, значит, сколько там, 10 месяцев. Дальше вы назначаете Виаргон номер 3, это клеточный иммунитет, Виаргон номер 4, это противоаутоиммунные, противоаллергические дела, вот, и, значит, обязательно 15-й кишечник надо восстанавливать. Купите препарат, который содержит в аптеках какие-то возникновения дисбактериоза убрать. И самое главное, это наш препарат Виаргон номер 9, это легкие. И вы знаете, я бы посмотрела такому маленькому ребенку, нет ли у него расширения бронхов. Это надо как-то поговорить с педиатром и потом посмотреть вот на... Там бывают такие образования, расширения бронхов, и там застаивается просто слизь. Пожалуйста, вот это обследуйте ребенка. Ну, не рентген не хочется там. Ну, в общем, поговорите, может, МРТ сделают, посмотрят, потому что МРТ это не рентген, это магнит. Да, крион это аптечный препарат, очень хороший, как раз для того, чтобы усваивалось все вот у этого мужчины после операции на желудке. Артрит из-за избытка мочевой кислоты, конечно, надо пить 20-й, значит, надо пить не просто 20-й, 1-й по 15-20 капель, затем надо пить почки обязательно, потому что все пойдет через них, выведение мочевой кислоты по 5-6 капель 3-4 раза в день, а начинать 20-й, я сказала, 5 капель один раз в полстакана воды утром и смотреть, чтобы сильно не полилось это все. Отказаться от чего? От операции по поводу коксартроза? Не могу понять. Или на позвоночнике? Еще раз задайте вопрос.
У молодой женщины 20 лет варикоз. Какой варикоз? Верхний, нижний? То есть это ниже колена или выше колена? Если у женщины выше колена, это надо ей обязательно к гинекологу сходить. А если ниже колена, то 10 и 17 номер вместе с первым обязательно. Вы знаете, я не знаю такой диагноз диффузная миома матки. Я вообще первый раз слышу. И киста на шейке матки. Вы знаете, диффузная миома первый раз слышу. Вот, поэтому миома матки это вообще дисгормональное нарушение. То, что я сказала, 16, 12, 11 и 13 яичники. Где-то месяца 3-4 попить и посмотреть, как это все работает. Это дисгормональное нарушение. А ниже колена, да, 17 тогда ей. И купить специальное, носить белье, одевать утром, не вставая с постели, там или колготки, или такое специальное компрессионное белье. Вот 17 восстанавливает печень, конечно, печень первый, печень обязательно, и 10 и 17. Потому что варикоз это врожденная патология клапанов сосудов. Посмотрим. Ну, коксартроз можно попробовать 1 и 26, вообще при артритах, при артрозах, при коксартрозах, если у нее там 4-я стадия, ну там большие просто дозировки надо пить, то есть там 1-го 30-40 капель на пол-литра воды, и 26-го, ну капель по 10, по 15 в день он восстанавливает кости и суставы. Вот. А грыжа на позвоночнике, ну что она ему мешает ходить, что она ему мешает, болевой синдром, я не пойму. Вот. И она, эта схема и для позвоночника, и для суставов. Если станет полегче 79 лет, конечно же, на позвоночнике не надо делать операцию, потому что это чревато. Позвоните мне и скажете все со снимками, потому что так очень сложно. Ну, на теле шишка, вы знаете... Трудно сказать, если это жировик, его не надо трогать. А если это какое-то образование типа кисты, это надо делать КТ или МРТ. Потому что так нельзя вырезать, чтобы не было онкологии. Откуда она возьмется, если это жировик? Ничего там, никакая онкология не образуется. Дифференцируйте с жировиком. Ну, я вам... Понимаете, я не знаю, не идет ли там, я же не вижу это КТ, вы меня опять про ребенка спрашиваете, спинномозговая жидкость. Нет ли у нее там сдавления корешков, понимаете, потому что если вы протянете, то могут поразиться корешки, он вообще может не ходить. Поэтому, вот, ну как я вот вам могу сказать, вообще не знаю, но сразу Виаргон 2, потому что это нервная ткань, хотя бы подстраховать ее. Понимаете, ну 5 месяцев, просто это, понимаете, это вот на позвоночнике, над копчиком, я понимаю все это. Если там нет сдавления корешков, он хорошо двигает ножками, можно и подождать немножко, чушь прям в 5 месяцев оперировать, но это я не могу на себя такую ответственность взять. Ну, плохо с математикой. Это как раз 2 и 22. Вот. Первый, конечно, первый, как всегда, соединительная ткань. И 2 и 22. Капайте ребенку. Плохо с математикой. Это понятно. Щитовидку заодно, потому что щитовидка у нас за интеллект отвечает. Немножечко покапайте по несколько капелек. Это мальчик или девочка, кто плохо по математике понимает? По скайпу, к сожалению, у меня дома практически не бывает, только здесь в четверг. Ваш телефон, ну запишите мой телефон 8 985 154 25 28.
Жировик может рассосаться? Жировик – это капсула. Рассосаться он не может. Там закупорка произошла сальной железы, и поэтому жировики не рассасываются. Их не трогают, потому что если вы будете трогать, их количество будет увеличиваться. Пейте Виаргон номер 1. Больше ничего не делайте. Ничего не трогайте на теле. Мальчик, да. Мальчик, да, 2 и 22, поите его. Можете еще 16, это гипофиз. Потому что у него такой возраст сейчас, что скоро уже начнется пубертат, чтобы он, ну, как бы, понимаете, дети, отстающие в математике, ну, не будет он математиком, ничего страшного. Но чтобы у вас спокойно прошел пубертат. Я бы так сказала. Поэтому поите его постоянно 2, 22 и 16. Вот. И посмотрите, будет легче. Ну и 1 обязательно, да. Вот. Так что это просто особенность. Какая-то, может, была гипоксия или щитовидочка не очень хорошая. Проверьте щитовидную железу. Дайте гормоны Т3, Т4, ТТГ и УЗИ сделайте щитовидки ему. Наверное, у вас у самой там проблемы щитовидной. Так, ну что, еще есть вопросы? Да, все, иссякли. Была травма. Ну, была травма, ничего страшного. Вы знаете, у нас после травмы человек не разговаривал, потом заговорил через 4 дня на 2 и 22. Поэтому поите, просто поите его долго, практически постоянно, и увидите хорошие изменения. Атеросклероз нижних конечностей. Значит, атеросклероз это, конечно, 1. Дальше это у нас идет с вами 10, 17, это сердце, сосуды, селен 21 и что у нас там еще? И обязательно морозник, потому что он все это чистит очень хорошо. Мне сосуды так продрал, вообще вам не могу передать. Вот, пейте. Угу. Вы знаете, это что у нее 1,70 м, рост 12 лет, у нее нет преждевременного полового созревания, я просто не знаю, что такое болезнь Шиттера, это что такое, напишите мне, что это, генетическое заболевание или что, или преждевременное развитие половое. Напишите, вот девочке 12 лет, рост 1,70 м, признали болезнь, это что, преждевременное, а что у нее цикл начался менструальный, что у нее 12 лет, почему такая высокая, или это опухоль гипофиза, много гормона роста. Напишите, я просто не знаю, Людмила, Иркутск, я не знаю, или позвоните мне по телефону, потому что я сейчас не могу вам ответить на этот вопрос. По Паркинсону можем порекомендовать Виафтаны 3, 4, 10, в глаза закапывать 3-4 раза в день. Это Виафтаны. И 2 с 22 под язык. Мы были в Казахстане, у женщины прошел тремор лица и верхней и нижней челюсти за 4 недели. Пожалуйста, пробуйте, но если человек находится на препаратах, ни в коем случае не снимать. Ну, понимаете, операция когда была? Травма 20 лет назад, что ли? Ой, ну тоже двоечку и 22. Почему? Потому что травма на позвоночнике, там восстановление в течение 6 месяцев. Давление начните с диеты, то, что я сегодня рассказывала, без соли, без сахара и без жира. И сахар 12 закапывайте под язык и 8 печень, почки, поджелудочную, это 5, 6, 8 пить под язык. А уж позвоночником я просто не знаю, что была за травма. А это вам надо сдать гормон роста. И у девочки 12 лет 1,40 м. Ну, 1,40 м это еще ничего. Вот. Если цикл не начался, она еще вырастет. Но вообще надо сдавать гормон роста, нет ли у нее дефицита гормона роста. Тогда вам надо 16 номер покапать, и особенно на ночь,
там капель 10-15 под язык, потому что в гипофизе у нас как раз есть гормон роста. Если у нее зоны роста не закрылись на руках, надо снимок сделать кистей. Если не закрылись зоны роста, то тогда она еще может подрасти. У нее дефицит, видно, родители маленькие. Гипертония, диета с ограничением жиров, углеводов и соли, самое главное, никаких молочных продуктов. И наш первый, 21, обязательно 5, 6 и 10 с 17. Вот. И препараты сразу не бросать, если вы принимаете. Потому что гипертония, что значит гипертония, я не понимаю, потому что давление надо писать какое, а не гипертония, там 140 на 80 или 160 на 120. Понимаете, гипертонии все разные. Женщина с пупочной грыжей, 89 лет, 1 и 21. Ну, там тоже печень, почки, потому что пупочная грыжа – это проблема соединительной ткани. Но вообще ее, конечно, 89 лет уже оперировать никто не будет и носить бандаж, чтобы у нее эта грыжа не прищемилась. Самое главное, чтобы она не ущемилась у нее. Знаете, насчет косоглазия после инсульта я не знаю, но попробуйте 3, 4, 10, это центральные наши капли, центральное зрение, может быть, что-то поправится, потому что это поражение нервов с мышцами вместе. Вот, это импульс как-то не проходит. А родители большие, значит, надо сдавать анализ на гормон роста. Вот, посмотреть, нет ли у нее там определенные есть наши эндокринологические проблемы. Лучше всего с эндокринологами сразу консультировать, потому что там есть заболевание одно. Вот, может быть, просто педиатры этого не знают. Есть там одно заболевание, да, синдром Шершевского Тернера. Вот, и там надо просто фигуру смотреть, девочку всю смотреть. Может быть, там и есть какая-то эндокринная патология. Если родители большие, ребенок маленький, всегда исключают вот этот синдром у девочек, особенно Шершевского Тернера, да. Поэтому к эндокринологам бы я ее сразу повела, не к педиатрам, к эндокринологам. Вот, с маленьким ростом. Ну что ж, прям вы меня так вечером взбодрили, много я вспомнила. Так, астигматизм, 53 года, 1, 6 и 2 закапывать по очереди с интервалом в 5 минут. Пройдет. Скорее всего, 53 года астигматизм, это не только обычные астигматизмы, у нас роговичные, а здесь видно и хрусталиковый, поэтому закапывайте 1, 2 и 6. И посмотрите, если будет легче, значит вы попали и у вас все пройдет. Виафтаны. Виафтан. Что за Виафтан? Что за вопрос? Кронштадт, что ты? Виафтаны? Да, конечно, Виафтаны. 1 Виафтан, 2 Виафтан и 6 Виафтан. Капайте по одной капельке в каждый глаз с интервалами в 5 минут. Понятно все? Ну, спасибо за внимание. До новых встреч в эфире. У кого будут вопросы, задавайте. Кому нужно, звоните. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.